Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня у меня вот такой вот Chevrolet Cruze. Приехал, значит, на ремонт мотора на эвакуаторе. Сейчас покажу, как он стучит. Жду ваших предположений, что это такое. Я уже начал разбирать. Братишка, давай диагностика на глаз. Страшно мне, короче, стоять. В общем, как-то вот так вот он стучит, брякает. Сейчас, конечно же, буду все вскрывать, смотреть. Не забывайте написать ваши предположения, что там такое стучит, что за такой фиксик брякает по блоку. А я как разберу, обязательно сниму для вас, что было с этим мотором.